Омский цирк теперь знаменит не только яркими выступлениями артистов, но и коммунальным скандалом. Под зданием – настоящая подземная река. В конце лета на территории цирка начали течь трубы старой теплотрассы. От горячей воды повреждены несколько деревьев. Как давно кипяток уходит в землю, неизвестно. Бесхозные коммуникации обнаружили случайно во время устранения другой аварии. Не могут быть грунтовые воды. Утечка идет из других труб. И каким-то чудесным образом попадает на территорию Омского цирка и попадает в тепловой узел. Мы обращались в водоканал, обращались и в тепловые сети, но пока какого-то конкретного ответа нету. В технических помещениях, куда стекает вода, уже обсыпается штукатурка. Рабочие переживают, кипяток может залить электросети. Уже месяц сотрудники цирка обивают пороги ресурсных организаций, ищут помощи, но безрезультатно. Странная ситуация. Мы, рядовые омичи, платим большие деньги за горячую воду и отопление, а тут кипяток несколько месяцев льется бесплатно просто в никуда. Самое страшное, что до этого никому нет дела. Приходили специалисты, брали анализы воды, работали тепловизором, а результат ноль. Через неделю мы планируем высадку второй части цирка-парка, приобрели саженцы. Но теперь просто не понимаем, как поведет себя эта подводная река и не образуются ли у нее новые русла, которые могут уничтожить все посадки. По факту утечки проверку начала прокуратура. Место предполагаемого повреждения находится в зоне действия тепловых сетей и теплового источника ТС-5, который эксплуатирует АО «Омск РТС». Соответственно, данная организация должна надлежащим образом обеспечить эксплуатацию этих сетей и устранять на них повреждения. В связи с этим прокуратура округа в адрес АО «Омск РТС» внесено представление. Однако в Омск РТС продолжают отрицать свою причастность. Компания не торопится устранять аварию. Специалисты даже на место не приезжали, рассказывают сотрудники цирка. Сейчас они пытаются обратить на ситуацию больше внимания. Вдруг огласка поможет решить проблему. Тем временем подземная река продолжает течь.